Итак, всем привет, друзья. Сегодня наше видео из цикла Не знаю, что снимать. Короче, здесь попало. То есть синокос, можно сказать, закончился. Ну я как закончу все. Ой, через неделю Но, дощи. Короче, у нас прошли дощи. Хорошие, отличные. Мы их ждали так, что капец. Прошли дощи и сейчас. Я сыровато, разновато, еще обещаю до силы Юлю дощи, так что, а вы меня просто снимешь что-нибудь интересное? Сниму я вам, друзья, сегодня, короче, позавчера прямо за ремни. Наконец-то на косу. Сегодня мы поменяем свои ремни и будет и видео из цикла информационного. Короче, друзья, за эти дни я сделал гаражик такой для него. На этом косу поставлю и плох. Рабли разбору. Один культиватор не Сюда был резиной, чтобы не забывало. Ну туда не хватило, туда я еще что-нибудь придумаю. Лесопеда поставил сюда. Заказали. Вы же помните, у меня была проблемка с колосом. Ну а сейчас осталось. Но мы колоса заказали. Должны провести. Так что, а так, сейчас я уже. А, забыл. Можно сказать, подготовился. Поставил штатив. Такие сам с бараном. Так. Сейчас мы с вами берем ключ. 17. Я не помню, какие там на 22 и на 24, чтобы отпустить ремни. Сначала крышку снять а потом ремни отпустим. Все, сейчас идем будем менять ремни. А так, друзья, начался творческий кризис. Не знаю, что вам показать. Он, он, он бы не начался, если бы не присвешивые дощи. Ну а дощи нам все равно нужны. Так. О, я не ошибся, на 24. Так, снимаем крышку. Короче, по позапрошлом году произошла оказия, что директор поехал на шабашку и вернулся без крышки. Оказывается, крышку, ну, я, крышка приехала на коси уже, на самой коси. Оказывается, что пообрывало, тут все раскидал, шифер возит, ну, я укрывал, вот тут было, я кажу. Сики, ну долго мы без крыши косили, в прошлом, позапрошлом году косили мы без неї. А потом мне пришла идея купить длинные болты, сами обыкновенные, и на них гайок. Представляете, они ну, в середине хорошо позакручивать. И таким способом мы решили эту проблему. Так, опа, о, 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 друзья, я сейчас покажу проблему саму. Один палец остался, и то вот тут она спалась, не, ну не получилось его стремить, не, сходится по дырках. Мы ее положили, и как раз появились, а так все пообрывала она, и ушла да. она. Короче, ой, друзья, ремень даже лопнутый, и Так, вот такие вот это выглядят, да? А ну мы сейчас покрутим, глянем, ой Орика той. Ось ось мать не Ой. Вот его смотри, Трещотку. слава богу, у нас все хорошо. Тут чтобы Она ходила, зараза, когда то Да пойму. О, и ось побыл. Ой, Богатый по, по, -по, -по той. Когда косю косю не пойму, что дырка, дырка. Думал, той трактор накрывается. Думал, топлив... Топлив... Ну, насос уже. Вертолеты у нас летают. Так. Только с попы летали. Так, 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 так. Ну, ладно, короче. Будем снимать. Сейчас я вас поставлю туда. Вот сюда. Вот сюда. Вот так. Опа, так Вот сейчас отравлю. О! Короче, кто не знает, кто твой. Ну, я думаю, знаю 10. На

делаем так, сразу немного на матья. Я не помню, рассказывал не рассказывал, как мочу на мы ее заварили, потом зібрали, походу моя не видно было. Давай, так вас повернем сейчас сюда. тарелка была. И вот это, вот там вот них, сейчас я покажу, пол щитка вот, вот. Подождь, Так, мы а эти вот эти так угу. Три, Три. Так, друзья, э э э э э на МТЗовскую косу, ну, на э МТЗовскую, э на здоровую косу, номер э 2932, МР2932. На тюж косу надо МР2832. Это уже испытано опытом. Так что не подходит. Короче, вот эти ремни, на здоровую косу. А эти именно на вот вот на вот на здоровых косах Миша. Так. Нормально. О, а вон аут, что ты? Так, теперь одеваем ремень. Ну, вот так. Раз. Он мне рассказывал, что можно сначала на той, но я надеваю потом. Ну не на человек проще. Когда ты лучше не забытый. Ну вот, и кузке. Да, по не знаю. Не знаю, по не Друзья, даже восьми. С тем, что я отсюда отпустил. Уже пружина она же натянулась. Получается, что если я еще чуть-чуть натяну, будет вот. Тогда я перерастеряюсь буду еще лучше. А, ну, Наши ребята. Ты мы самые интенсивные в кручении мышц. Мы делаем натяжку. Сделаем так, чтобы голова была максимально. Я буду эту маску плаку выдыхать. А ты футболкой собираешься. Что, вот, друзья, так, видео даже было бы с прорывом. Если бы тогда что-то еще не пришлось, то что банку надо косить, лица надо косить уже, то что уже цветок, но когда и уже проросла, но то что не проросла. И буду сейчас вам на косить всю воду. Да. Показалось, на моем деревне, что иначе мало. Так, надо было все, оп, оп, оп. Что мы еще? Так что мы еще с вами А, хвосте. А, если вы как-то сил порезащаем, сейчас лежит на наяву. Зребене. Для следующего доща, ну дай бог, чтобы не убрал. Я хочу, чтобы у нас осина там. Опа! Так, что там у нас? Он все-таки не

Друзья, мы с вами произвели эту замену того, что там у нас показывает. А показывает у нас за 12 минут, ну даже за... Не... мы там еще три эти. делали эту замену. Все, в принципе, касаться было к ну но это не было в кошения. Ну, но... еще не так. Так, так. так. Хорошо. Хорошо. Не волнуйся. Оп. Сейчас вставлял так, что не линия не так. О, так. Оп, И последний штрих. Ну это, друзья, все. Наши наш ремонт нашел концу. Так что Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и для видео в соцсетях. Принадлежит много интересного. Чуть подождите и все будет. Все. На этом наше видео подходит к концу. Всем пока.